Я говорю, ни в одной газете не пишут. Все-таки секретное какое-то мероприятие. Ни, ну, ни 62, 60, ни 64 не пишет, ни этот привет, 100% не пишет. на 6264 нет. Нету. Вот ничего нет. Он не вообще mm -hmm. да хоть бы на кого? Причем тут на кого не работает? Ну при чем тут на кого не работают? Ни одна газета городская не пишет ничего. Вот почему? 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 Да. почему? Ну потому да. что секретные. Секретные какие-то мероприятие секретное. Опять же, все журналисты, вы же сами знаете, что как бы, они пишут о том, что может быть интересно людям. Ну, они ладно. На свой, на свой, а вы же... Вы хотите сказать, что это неинтересно? Нет, это неинтересно. Ну, это, же, это же фундаментальная вещь. Я понимаю, но ну, я, не газеты к нам не приходят об этом спрашивать. Ладно, а вот человек спрашивал у вас вчера, где распоряжение Панкова? А, Даже... а, а уже нашли. А, вчера его не было. Нет, я его действительно просто не сделал. В этом может быть я. А где, где полномочия этих э, граждан, которые вот, будут а выдавать... Ну-ну, что они прописаны. Ну, ну, что они там? Я же закон таким... наизусть не знаю. Ну, как прописано? Ну, вот сейчас они пришли, они, раз они официальные Она говорит, лица, у них учусь. гражданин спрашивает: покажите ваши полномочия. Же мандаты Там раздают домики. Да, ну, мандаты я такой нарисую, пять штук сразу. Все нарисую. И что? Мандат. Что, Даже фильм в я, Берите, вам я себе еще нарисую. Да, то понятно. Но вот те документы, которые вы мне свисвали, они же были. Железо. Ну, вот, да. вот это... Значит, э, там был протокол, <laughs> суд, когда скажешь, протокол общего вас... собрания, где люди передали мне полномочия, все как положено. Все было законно. Судя, же? Здесь же никто никому не передавал ничего. Это чистая уже власть и вы, подлог. Может, требует, может, да суд же, ну когда будет у нас суд, так конечно. Обратимся и в суд, и за суд. Везде. И... Сейчас же ни суда, ни милиции, ни полиции нет. Она же не задерживает, не бездействует полностью. Либо она просто на вас, преступников, работает. Это вы вчера вчерашний факт. Да? Сейчас 40 мы с вами вместе, да. Мы бы уже, как бы знаете, даже если бы хотели друг друга. Депутат несуществующего да. совета. Ну так это классно. Добрый день, граждане. Я вчера предупреждал присутствующих, предупреждаю еще раз вас, что вы участвуете в незаконном сборище и э, являетесь да, мошенническим путем, пытаетесь тут стать кем-то и руководить собственностью территориальной громады и людьми. Так вот, предупреждаю вас об уголовной ответственности за ваши действия. Я вчера точно так же предупредил граждан, чтобы вы знали, что это все у вас приходит незаконно потому как большинство граждан, жителей города об этих сборищах не имеют даже никакого представления. И вообще, значит, ни в одной газете я до сих пор не нашел никакого, ни объявления. А Шурка рассказывал, что он на, на столбах где-то объявление клеил. Вот, значит, город об этих событиях, об этих преступных махинационных действиях ваших никто ничего не знает. Все, а теперь вы можете начинать и делать, что хотите. Полномочий у вас никаких нету. Все делайте территориальная громада запрещает вам это делать а вы делайте что хотите я, тобой, я, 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 я не буду нервы трепать смысла нет бессмысленно так как согласно положению полномочий на территории микрорайона номер 2 проживает 20 115 жителей имеющих право голоса работа по подготовке конференции проведена в соответствии с законом Украины. Об и вот эти люди 20 тысяч представляют? Вы Вас послушали, я, хочу, не я, я, имею право, имею право, я гражданин. Я Там не порядок. По всему микрорайону было проведено 6 собраний по выдвижению делегатов на конференцию. Имеются протоколы всех собраний, подписанные председательствующими и секретарями собраний с приложением списка территориальных границ собраний и списка их участников. В соответствии с нормой представительства, утвержденной решением исполкома городского совета от 6 апреля 2016 года, номер 226, о проведении отчетно выборных конференций комитета микрорайона на территории города Краматорска 500 жителей, имеющих право голоса, один делегат от 500 жителей. На конференцию избрано 43 делегата. Всем делегатам сообщено о месте и дате проведения конференции. В соответствии с законом об Украине, об органах самоорганизации населения, конференция правомочна, если в ней принимают участие более половины делегатов конференции. По данным регистрации на конференции присутствует 39 делегатов. Конференция правомочных. Согласно закону Украины об органах самоорганизации населения, статье 10, пункт 3, все решения, принятые сегодня на конференции, будут правомочны, если за них проголосуют более половины присутствующих на конференции делегатов. Согласно закону, Украина об органах самоорганизации населения, статья 6, запрещается какие-либо ограничения прав жителей, которые проживают на соответствующей территории, территории на законных основаниях, на участие в соответствующем органе самоорганизации населения, в зависимости от их расы, цвета, кожи, политических, религиозных и других взглядов, пола, этнического и социального происхождения, имущественного положения языковых или других признаков. Какие будут предложения по открытию конференции? Прошу. Поступило предложение открыть конференцию. Кто за это предложение прошу голосовать? Посчитаем. Сейчас мы сделаем не так. За. Да. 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 Против. Да. держались? Решение не принято. Отчет о конференция на конференции объявляется открытой. Уважаемые коллеги, для ведения конференции и протокола необходимо избрать председателя и секретаря нашей сегодняшней конференции. Прошу предлагать кандидатуры на должность председателя. Так уже решили. Пока, еще Пока предложение на председателя этого собрания. Да. Да, я предлагаю выбрать Черникову Елену Александровну председателем этого собрания. Еще предложение будет? Так, предлагаю проголосовать тогда. Поступило предложение Шорникова Елена Александровна на, долж, на, должность председателя конференции. Ну, предлагаю, да, предлагаю, да, это депутат городского совета. Ну, а предлагаю поставить вопрос на голосование, кто за. Против. Отдержались нет политических. Один воздержался. А вам только что написали, что никаких ограничений Теперь прошу вносить кандидатуры на секретаря собрания. Ты как вы не не участвуете в собрании? Что вы носите кандидатуру? Да, помолчите. Предлагаю голосовать за комиссию Да, Александровну. Кто за? Нет За -а -а. Против Воздержались Принимается Так, прошу председателя и секретаря занять свои места в президиуме И продолжить ведение отчетного выбора для А уже все решено давно

Да. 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 да вы хоть бы обсудили, вы что, всех друг да. друга знаете? Да. А что ж вы тогда голосуете? Может, он еще протокол съест? Да. Вам всем при регистрации были розданы материалы на нашей конференции. Для подсчета голосов в ходе ведения конференции нам необходимо избирать счетную комиссию. Предложение по количеству и качественному составу комиссии есть у вас в материалах. А, какие будут предложения? Значит, счетная а, комиссия состоит из трех человек. Какие будут предложения по количественному составу? А кто так решил еще да. именно из трех? Вопрос можно? Дополнение предложения. Тогда прошу голосовать за количественный состав. А, кто за? Против? Воздержался? Идем дальше. Переходим к качественному составу. Decorated声>. В состав счетной комиссии предлагается Поляков Сергей Семенович, на должность председателя счетной комиссии. Павлушев А кто? Можно сразу? Коллеги, у меня сразу самоотвод, я по техническим причинам не очки дома забыл. Да, правильно. Тогда Вы я туда не Хотела лезть. бы внести предложение на должность председателя счетной комиссии Басовскую Викторию Александровну. Итак, Васовская Виктория Александровна, председатель счетной комиссии, да. хорошая Ксения Геннадьевна, секретарь счетной комиссии, Косенкина, Ольга, Ольга. Ольга Владимировна, простите, член О, счетной комиссии. Какие будут предложения по качественному составу? Предложений нет.

Подождите, а мандатная комиссия где у вас? Кто будет проверять ваши полномочия? Это счетная, а мандатная... А мандатная комиссия где? Ага. самоорганизации населения, статья 10, пункт 2. Организация проведения сборов, а также конференций, жителей по месту проживания возлагается на исполнительный комитет городского совета, а также согласно статье 27.1, органы местного самоуправления способствуют осуществлению органами самоорганизации населения их полномочий и координируют их деятельность. С 14 апреля 2016 года по 5 мая 2016 года на территории комитета микрорайона номер 2 Прошли собрания жителей по выдвижению кандидатов. Все было оформлено протоколом. В протоколе каждого собрания есть данные выдвинутых делегатов с местом регистрации и паспортными данными. Представитель исполнительного комитета, который присутствовал на этих собраниях и проверял эти данные. Так От что необходимость мандатной комиссии отсутствует. А От откуда же... взялся исполнительный совет? Да, Вместе да. с городским советом. А кто сегодня кто сегодня его сегодня создал? Нет кто создал городской совет? Вы можете ответить. Кто вам дал распоряжение? ОПГ городской совет. Значит, проект повестки дня Господь. у вас в материалах. Прошу ознакомиться. Ашурка дал. Да. такой же преступник, как и довести, благодарим. Если нет, то возражений, проголосовать за данную повестку дня. Кто за? Кто против? Воздержался. И я против. Я против тоже этих мероприятий. Продолжаем. А вас пригласили, да? Да. следующий углавный проект. Я тоже вас пригласил. Время для отчета председателя комитета микрорайона до 15 минут. Время для, для выбора персонального состава комитета микрорайона до 10 минут. Время по остальным вопросам до 5 минут. Время для выступления до 3 минут. 30 минут. Конференцию планируется провести э, в пределах полутора часов. Уважаемые делегаты конференции, предлагают при возникновении вопросов, не касающихся повестки дня конференции, подавать их в письменном виде с указанием фамилии, имени, отчества и адреса секретарю конференции. Все вопросы будут направлены в соответствующие структуры исполкома, обработаны и ответы по ним направлены по указанным вами адресам. Прошу голосовать за данное предложение. Кто за? Кто против? Воздержался. И я против. Переходим э, к вопросам болезни дня. Щучина Горохова сама. Председатель Архивита Микрорайона номер 2 о деятельности комитета за отчетный период с апреля 2011 года по мая 2016 года. Слово предоставляется Тимофеевой Анне Анатольевне, секретарю комитета микрорайона номер 2. Сразу говорю, выступаю я, секретарь, потому что согласно закону Украины про органы самоорганизации населения, статья 23.2, и согласно положению комитета микрорайона, которое принято прошлой конференцией от 6 апреля 2011 года, в случае отсутствия руководителя комитета и невозможности исполнения им обязанностей по другим причинам, его полномочия исполняет секретарь. В порядке и границах предусмотрены нашим положением. Так как в июне 2014 года председатель комитета рассчиталась, поэтому ее обязанности исполняю я и перед вами буду отчитываться я. Органом места самоорганизации населения на подотчетной территории является комитет района No2, который был избран на конференции жителей района 6 апреля 2011 года. В соответствии с законом Украины об органах самоорганизации населения, путем тайного голосования в состав комитета было избрано 7 человек. Председатель и секретарь комитета, которые работают на постоянной основе, и 5 членов комитета, которые работают на общественных началах. Для работы комитета Краматорский городской совет было предоставлено помещение площадью 45,5 квадратных метров, которое находится по адресу переулок научных 10. Комитет микрорайона охватывает территорию площадью 322,7 ,322 гектара в северной части зон города. Это от улицы Дворцовой нечетная сторона и до Путовой балки, и от улицы Орджинкидзе по улице Юбилейная четная сторона. Он включает в себя 23 улицы, 1 бульвар, 1 проспект и 2 переулка, на которых расположено 367 жилых домов и 8 общежитий. Население микрорайона по данным на 1 января 2016 года составило 23 525 человек. Из них трудоспособного населения 13 720 человек. Детей и молодежь до 18 лет – это 3407 человек. Пенсионеров – 6398 человек. Так, на, ну, при проведении анализа за этот счетный период, конечно, у нас население микрорайона сильно снизилось. Это составило более тысячи человек. А 1313 у нас уменьшилось население. Конечно, на такой показатель, возможно, влияют факторы боевых действий, которые у нас были, возможно, как бы демографические факторы, но, тем не менее, население у нас снижается. При этом, при всем, у нас увеличилось население за счет внутренне перемещенных лиц. Данными по микрорайону я не владею, но по городу это порядка уже 70 тысяч. На территории микрорайона находятся также 4 общеобразовательные школы. Это 5 12 15 и 22-я. специальная общеобразовательная школа интернат первой и второй степени 18 Донецкого областного совета. Краматорская общеобразовательная фунтурная школа интернат первой и второй степени номер 10 Донецкого областного совета. Краматорская общеобразовательная школа интернат номер 3. КВПУ номер 14. Государственное учебное заведение высшая высшее профессиональное второго кулинарное училище. Дошкольный детский дом для детей с тяжелыми нарушениями речи, рощица и 5 детских садов. Детский приют от Дома Глубокой дом, дом, дом Администрации, детская художественная школа. Заседание комитета проводится не реже одного раза в квартал. Всего за отчетный период было проведено 22 заседания, на которых было рассмотрено 56 вопросов. Комитет микрорайона номер 2 ЖИМОТНО проводит собрание жителей для отчета о деятельности микрорайона. Работаем согласно плану, которые составляются по квартально, утверждаются советом микрорайона и впоследствии согласовываются секретарем горсовета. Согласно квартальному плану осуществляется планирование работы комитета на каждую неделю. Председатель комитета, но в настоящее время секретарь, постоянно принимает участие в еженедельных аппаратных совещаниях, в сессиях городского совета и представляет интересы жителей. Приемный день для граждан осуществляется по понедельникам и четвергам. Также в помещении комитета нас ведется прием депутатами городского совета. Это Андреев, 25-й округ, ИОФ, 42-й округ, Рубаев, 26-й округ. Закреплены как же, также же, нам округа 24-й и 28-й. Это рыбалка Виктория Петровна и Куприка Белогорьевич. Они ведут прием в 14-м училище. Также у нас есть еще по 41-му округу коробки на Геннадьевич ведется здесь прием в соседней комнате. И Кислицына Илья Петровна, она ведет прием у нас в помещении по 2-4 и вторник месяца. В комитете микрорайона ведется дело производства согласно номенклатуре дел, которое одобрена исполнительным комитетом и утверждено секретарем городского совета. Она включает в себя 37 пунктов. Всего за отчетный период в комитет обратилось 6327 человек. Опять-таки анализируя тенденция увеличивается. Так в 2011 году это было всего 557 человек. В 2012 году 189, в тринадцатом 219, ну а дальше мы идем. В 2014 году это 1830, 2015 это 2908 человек. И уже за данный период на сегодняшний день. 624 обращения. В том числе комитет -то, района совместно с депутатами городского совета проводит обследование материального положения и социально бытовых условий граждан, обратившихся за оказание материальной помощи для дорогостоящего лечения, либо в случае чрезвычайных происшествий, таких как пожар, наводнение, аварии. Материальная помощь из городского бюджета за отчетный период оказана 172 людям на сумму 73 210 гривен. В мае 2015 года началась работа по оповещению жителями микрорайона, которые пострадали в, случае, в результате обстрела антитеррористической операции 2014 года. Значит, людям разносились повестки о том, что они могут собрать документы и обратиться за компенсацией на материальную помощь. Таким образом, была оказана материальная помощь на восстановление жилья 83 человекам на сумму 161 300 гривен. Также налажен контроль постоянный со школами. Мы ежегодно составляем планы, проводим правовую профилактическую работу среди воспитываемых детей. Комитет управления вместе с общественностью проводит работу по